расскажу тебе, куда красавица девалась. Всю ночь она своей судьбе в слезах дивилась и смеялась. Ее пугала борода, но Черномор уж был известен и был смешон, а никогда со смехом ужас не совместен. На встрече утренним лучам постель оставила Людмила и взор невольный обратила к высоким чистым зеркалам. Невольно кудри золотые с лилейных плеч приподняла, невольно волосы густые рукой небрежно заплела, свои вчерашние наряды нечаянно в углу нашла. Вздохнув, оделась и с досадой тихонько плакать начала. Однако с верного стекла вздыхая не сводила взора. И девице пришло на ум в волнении своих нравных дум примерить шапку Черномора. Все тихо, никого здесь нет. Никто на девушку не взглянет. А девушке 17 лет, какая шапка не пристанет, рядиться никогда не лень. Людмила шапкой завертела, на брови прямо на бекрень и задом наперед надела. И что ж, о чудо старых дней, Людмила в зеркале пропала. Перевернула, перед ней Людмила прежняя пристала, назад надела, снова нет. Сняла, я в зеркале прекрасно. Добро, колдун, добро, мой свет. Теперь мне здесь уж безопасно. Теперь избавлюсь от хлопот. И шапку старого злодея, княжна от радости краснея, надела задом наперед.